Добрый день, меня зовут Крючков Виктор, я представляю организацию благотворительного спасения нации. Цель организации – остановить эпидемию туберкулеза на Украине и ресоциализация преступного мира. И мы, чтобы организация была эффективной, чтобы эти цели можно было достигнуть, организация должна стать влиятельной. Стать она может, если она будет развиваться, если она будет изучать правовые нормативные акты, если она сможет сотрудничать с органами власти, местной, с органами власти, с министерствами и ведомствами. Для этого необходимо развитие этих организаций, необходимо учиться, необходимо все время развиваться, искать нового, искать сотрудничество, искать новых путей креативно, креативно доносить идеи и цели организации. Потом в обществе существуют проблемы именно из-за того, что общество не имеет активной гражданской позиции. Для того, чтобы общество заняло активную гражданскую позицию, необходимо информированность и ну, популяризация ну, идеи демократических и популяризация той идеи, которая занимает организация, сама, допустим, моя или любая организация, которая сегодня выходит с тем, чтобы учиться, развиваться и нести изменения общества для того, чтобы ну, Украина могла стать демократической страной, для того, чтобы она развивалась, для того, чтобы это была процветающая держава, необходима активная гражданская позиция всего населения. Потому что по Конституции э, Украина, государство Украины управляет народ. Но он не может ей управлять, если он, в этом, ну, если он не знает, как, как это делать. Именно для этого нам просто необходим как воздух, институционное развитие. И я благодарю за внимание.